Вы не хотите этого видеть, вы не хотите с этим сталкиваться, вы хотите от этого избавиться. Телеканал Юнион становится ближе к людям. Теперь то, что увидели вы, мы покажем. Теперь о том, что мешает вам жить, узнают многие. Проект ⁇ Ваша правда ⁇ о ваших проблемах. Звоните 349-0002. Правда всегда одна. Через подземный переход нельзя по проезжей части. Где в этом предложении ставят запятую, макиичане уже не знают. Многие даже боятся спускаться в подземку. В конце декабря в подземный переход возле центрального рынка влетел джип. Под колесами недорожника оказались трое пешеходов. Через 9 часов один из них скончался в реанимации. Выжившие мужчина и женщина до сих пор прикованы к больничной койке. На самом деле жертв в этой аварии могло быть значительно больше. Обычно в этом месте стоят лотки с одеждой и сувенирами. В тот воскресный день здесь никто не торговал. В самом переходе во время аварии находилось около 10 человек. Большинство из них успели отскочить в подземки. А вот троим пешеходам не повезло. В их числе оказался и муж Натальи Готс. Они с сыном приехали на рынок и только начинали спускаться в подземный переход. Нет машины. Здорово. Чего во сне все. Сын побежал за угол. Я хотела тоже за угол. И думаю, где муж? Остановилась она цепеней. Не могу стоять. Муж, оказывается, вытолкнул меня. Сын вытолкнул. И начал бежать наверх, потому что понял, что он в проход не успеет. Начал бежать наверх. Эта машина спустилась с подземного перехода. Мужчину протащила под колесами. Насмешно. мужчин сбила. Аркаша, за моего и женщину. Авария произошла около 12 дня. Водитель Тойоты ехал по проспекту генерала Данилова со стороны центра города. В районе рынка он выехал на встречную полосу, снес ограждение и въехал в подземный переход. Летит через турникет прямо в этот переход. В переход. переходе там гудит, что-то через секунду выскакивает назад. Вылетает оттуда, не то, выезжает, вылетает. И его вот тут разворачивают. По словам очевидцев, водитель ехал на большой скорости, а выезжая из подземного перехода, зацепил пять машин. Они и остановили несущийся джип. Андрей наблюдал за происходящим из своей машины. Когда джип выскочил из перехода и остановился, помогал вытащить ключ из замка зажигания. Начали ломать двери. Дверь заклинила, выбили стекло. Оно было оббитое, но его просто вытащили. А машина заведенная, пар, пар идет. Я говорю, не дай бог сейчас все рванет. Народу того-то много. Он был задней двери, положил сиденье перед Он откинул, ну, получается. Я залез в машину, выключил вы, вы, заживание. Он лежал без зажимания, в принципе. Он, при, придя в себя, начал материть. Чтобы достать водителя из джипа, спасателям пришлось вырезать дверь машины. Владельцы Тойоты с черепно-мозговой травмой доставили в отделение нейрохирургии Курбалицы номер один. А приехавшие на место сотрудники ГАИ сразу сняли с внедорожника номера. Никаких комментариев на месте происшествия не давали. Правда, уже на следующий день пояснили, за рулем автомобиля был майор милиции. Были под крыванием противника научно-доследного экспертно-криминалистического центра при ГОМВС области. Как установлено по предыдущим Цей працівник перебував у отпуске коллегия та особого склад с с и Донецкой области выражая глубокие співчуття потерпевшим и их ним ринам, а также приносит извинения за действия противника. В отношении водителя Тают прокуратура возбудила уголовное дело по статье 286, части 2. Нарушение правил дорожного движения, которые привели к смерти потерпевшего. А майора милиции взяли под стражу. Возле его палаты был выставлен конвой. Еще через несколько дней суд принял решение об его аресте. С чем адвокат водителя был категорически не согласен. Для того, чтобы забрать меры пресечения в виде заключения под стражу необходим ряд оснований. В частности, должны быть веские основания в пользу того, что находясь на свободе, обвиняемый будет продолжать преступную деятельность, будет скрываться от суда и следствие и воспрепятствовать уснувлению и санкции. Ни одно из вышеперечисленных оснований не нашлось его подтверждения. Причина аварии в прокуратуре пока не называют. Просят дождаться окончания расследования и заключения экспертов. Не делятся даже версиями произошедшего, ссылаясь на тайну следствия. Почему водитель влетел в подземный переход, не говорит и его адвокат. Мой подзащитник никаких его показаний не дает. Он согласен с тем, что действительно управлял автомобилем. И потом наступили такие тяжкие последствия. С этим он согласен ну, обстоятельств что в настоящее время, он не прав. А вот очевидцы выдвигают одну версию случившегося. Они уверяют, водитель Прада был пьян. Ну, дело в том, что когда вы пересекло, там явно был спиртным, таким перега хорошим. То есть не, не трезвым. Ну, сын, гад, очень от него разил, он был полностью приглашены. В прокуратуре информацию о наличии в крови водителя алкоголя пока не подтверждают и не опровергают. Отбирались образцы, вот, которые направлены на исследования, с которыми были проведены экспертизы. Ну, я опять же повторю, что это состояние водителя является предметом доказания в уголовном деле и в данное время сообщить нет возможности. По словам заведующего нейрохирургическим отделением, при поступлении у водителя брали кровный анализ. Заключение с приходила приходило к нам, но, насколько я знаю, у него ряд контрольных заборов был. Вот. То, что к нам приходило, я не ошибаюсь. Просто мама мамка А вот адвокат водителя уверен, его подзащитный был абсолютно трезвый. Из заключения экспертизы нет следов алкоголя, наркотиков. Он был трезвый абсолютно. Сейчас виновник ДТП находится в следственном изоляторе Донецка. Из больницы его выписали накануне Нового года. После последнего суток лечения показаний для специализированной лечения уже не было у нас. И мы переведем лекцию часть в этот сезон. Сопровождение, конечно, а вот те, кто оказался под колесами джипа, уже почти месяц не встают в больничной койке. Даже Новый год они встречали в отделении травматологии. У мужчины множественные переломы ног и бедренной кости. Ему уже сделали четыре операции. На вопрос, станет ли он когда-нибудь на ноги, врачи отвечают утвердительно. На вопрос, когда, только пожимают плечами. По словам травматологов, при таких повреждениях на восстановление нужно не менее полгода. У Светланы Винниченко переломы обеих ног. Когда она сможет ходить, тоже не знает. Произошедшее до сих пор вспоминает с ужасом. Кто-то несется, повернулась, хотела убежать, Но не успела, Слышала только крики. Дочка возле меня плакала, сидела. Ну, я встать не могла, потому что очень сильно болели ноги. По словам пострадавших, родственники водителя оказывают материальную помощь, полностью оплачивают их лечение. А семье погибшего обещали выплатить моральную компенсацию. Смогут ли деньги компенсировать потерю мужа и отца, который неделю не дожил до своего 60-летия? Помогут ли извинения и хрустящие купюры 40-летнему мужчине, который теперь, скорее всего, получит группу по инвалидности? Правоохранители обещают это дело просто так не оставить и заверяют, виновник ДТП обязательно будет наказан. По закону он может получить от 3 до 8 лет. По информации следователя прокуратуры, дело будет перед на суд не раньше, чем через месяц. Сейчас еще проводится ряд экспертиз, которые должны помочь установить, в каком же состоянии находился майор милиции в момент ДТП и почему он въехал в подземный переход. Хочется верить, что в этом деле справедливость и объективность восторжествуют над желанием обелить честь запятанного мундира. А мы за этим обязательно вы не хотите этого видеть. Вы не хотите с этим сталкиваться. Вы хотите от этого избавиться. Телеканал Юнион становится ближе к людям. Теперь то, что увидели вы, мы покажем. Теперь о том, что мешает вам жить, узнают многие. Проект ⁇ Ваша правда ⁇ о ваших проблемах.